А по матери они латышки. Да. А вот это, значит, первая жена Глафира Никаноровна по Санкт-Петербургу. Это их сын Владимир, то есть Вадим Калистратович Жаков. Это дочь Калистрата Жакова, господи, сейчас вдруг забыла даже, как ее зовут, Евгения. То есть мы всегда подчеркиваем, что обе эти семьи хранили достойно память о Калистрате Павловиче Жакове. И женщины не конфликтовали? Нет. Они вместе жили? Жены вместе жили? Нет, не вместе, конечно. Но не конфликтовали? Первая семья жила в Санкт-Петербурге, в Ленинграде тогда, а вторая в Риге. Вот эта работа, это Мадонна, автор неизвестен. Эта работа подарок Калистрату Жакову, то ли от президента через Райниса, эта работа была передана ему, то ли Николай Рерих, потому что он тоже был слушателем лекции Калистрата Жакова, то ли он передал Жакову. То есть легенда разная тут существует, но факт тот, что эта работа была передана нам, нашему музею, уже из Риги. Родственниками Калистрата Жакова. С Рерихом как связано? Николай Рерих был слушателем лекций по философии Калистрата Жакова лимитизма в Риге. Понятно. Это в 20-е годы. Да. Учение было у самого Рериха тоже, в конце концов, свое учение. Мой сват Александр Новосельцев, замечательный писатель, его Распутин очень любил. Он еще архитектор, по приглашению индийской стороны реставрировал Рериховский дом-музей в Индии. Вот. И Ян Райнис был слушателем его лекции в Риге тоже. Есть у нас вот Ян Райнис со своей женой Аспазией, у нас фотография тоже есть. То есть это все было собрано уже в начале 90-х годов прошлого века. До этого я говорила, что... Да, это было такое. Right is the ring of words when the right man rings them. Fair the fall of songs when the singer sings them. Still they are caroled and said, on wings they are carried. After the singer is dead and the maker buried, lo, as the singer lies in the field of heather, songs of his fashion bring the swains together. And when the west is red with the sunset,